Здравствуйте, дорогие друзья! С вами я, Евгения Ващенко, и наш канал Семейный Handmade. Под многими моими видео о папье-маше вы написали в комментариях про соленое тесто. Написали, что его намного проще делать, с ним легче работать и вообще по всем параметрам оно заменяет папье-маше. В чем-то вы, конечно, правы, но с некоторыми вещами я не соглашусь. Скажу честно, мне нравится и соленое тесто, и папье-маше. Просто эти материалы предназначены немного для разных работ. Из папье-маше лучше делать объемные фигурки. Это какой-то такой декор для дома в виде статуэточек различных. Это могут быть котики, совы, зайчики. У меня было достаточно много мастер-классов выпущено на эту тему. Кто не видел, посмотрите, может быть, вас что-то заинтересует. А вот из соленого теста лучше делать объемные картины или панно. Работала с соленым тестом я достаточно долго, лет 8, то может быть и 10. Я делала работы как для себя, так и в подарок. Также я их продавала, делала на заказ. И поэтому опыт у меня достаточно большой. Что я вам могу сказать? Соленое тесто, оно очень похоже на папье-маше. На самом деле эти два материала, они достаточно схожи в работе. Процесс слепки у них несущественно отличается. Единственное их отличие основное – это в их прочности. Изделия из папье-маше очень прочные, а изделия из соленого теста достаточно хрупкие. Поэтому если вы уроните изделие из папье-маше, то с этим изделием, скорее всего, ничего не случится. А если и случится, то это максимум отколются какие-то тонкие мелкие детали, которые можно взять и приклеить потом обратно. И никто ничего не заметит. А вот если вы уроните поделку из соленого теста, то она, скорее всего, у вас разлетится вдребезги, и вы просто не сможете ее собрать обратно и просто останется ее выбросить. Пожалуй, это такой самый существенный недостаток соленого теста, из-за которого я и перешла к работе с папье-маше. Но так как, во-первых, вы мне постоянно напоминаете о соленом тесте, а во-вторых, у меня есть в планах сделать некоторые объемные панно, я снова вспомнила про этот материал и решила поделиться с вами своими знаниями и умениями в этом вопросе. По сути, соленое тесто делается из соли, муки и воды. И многие мастера лепят именно из такого состава, но так же, как и с папье-маше, я пошла дальше и сделала для себя идеальный рецепт соленого теста. О нем я вам расскажу чуточку позже, а пока расскажу об остальных нюансах работы с соленым тестом. Я вам очень не рекомендую добавлять в соленое тесто подсолнечное масло. Опыт показал, что подсолнечное масло дает прогорклый запах. Не всегда, но в большинстве случаев. Это я говорила и про папье-маше, и теперь говорю про соленое тесто. Вместо подсолнечного масла добавляйте глицерин или косметическое масло. Можно добавлять и то, и то. Я добавляю и то, и то. Просто глицерин и косметическое масло никогда вам не дадут запаха. И даже основная беда не в запахе, а в том, что масло выделяется подсолнечное, и вот эта краска акриловая, лак акриловый, они разъедаются и становятся липкими. И если у вас это произошло, то спасти свою поделку вы уже, скорее всего, не сможете. Единственный вариант – это попробовать покрыть 2-3 слоями густого ПВА и заново раскрасить изделие. Это вот единственный вариант, как вы можете спасти свое изделие. И то это работает не всегда, в зависимости от того, сколько было масла изначально добавлено в состав папье-маше или в соленое тесто. Если было очень много, то, скорее всего, вы просто выбросите свое изделие. Не знаю, как вас, а меня в первую очередь всегда волнует долговечность работ. Просто я готова тратить много времени на создание какой-то поделки, но мне хотелось бы, чтобы эта поделка служила долго. И вот в вопросе с соленым тестом меня, конечно, в первую очередь волновало именно, как долго прослужат эти изделия. И забегая вперед, скажу вам, если соблюдать все правила хранения, то поделки служат долго. По поводу правил хранения скажу чуть позже, а сейчас я вот вам покажу. У меня есть две работы, им уже, больше 10 лет. Я думаю, что им даже, наверное, около лет 13-14. И они как были, такие вот и остались. Такой вот зайчик и вот такая вот принцесса. Единственное, у
принцесса, сейчас я вам покажу, у нее есть небольшие повреждения, вот с зайчиком все нормально. Эти две работы пережили 3 переезда, с зайчиком вообще все хорошо. Так как у него нету никаких мелких деталей, здесь нечему было откалываться. А вот принцесса, у нее откололась корона, откололись кудряшки. Это как раз то, что я вам говорила про хрупкость изделия. Работы из соленого теста обязательно надо покрывать лаком. Если работы из папье-маше я очень часто не покрываю лаком, покрываю только если я дарю кому-то. Для себя я обычно оставляю без лака. То есть вот здесь есть мои работы, и они все не лакированные. Им ничего не будет. А вот работы из соленого теста обязательно надо покрывать лаком. Соленое тесто, оно впитывает влагу из воздуха и становится хрупким. И здесь мы плавно переходим к условиям хранения. Все работы из соленого теста должны находиться в невлажных помещениях. То есть размещать свои работы в ванной, в сауне, в бане категорически запрещено. Они у вас там не прослужат долго. Ну и, соответственно, на улице они тоже не будут храниться. Даже если вы покроете 3, 4, 7 слоями лака, у меня был опыт, я делала садовую фигурку из соленого теста, она простояла, мне кажется, она даже не простояла месяца, были дожди, она впитала влагу и просто развалилась. Поэтому имейте в виду, что для улицы эти изделия не подходят, и не подходят, естественно, они для влажных помещений. На кухне можно хранить, в комнате, конечно, все легко и просто сохранится. В остальных местах смотрите по своим условиям. Что касается всяких мышек, жучков, паучков, многие у меня это спрашивали про папье-маше. Вот если честно, у меня не было такого опыта, чтобы у меня заводились какие-то жучки в соленом тесте или в папье-маше. Ну, не было у меня такого ни разу. По поводу мышек я вам ничего не могу сказать, потому что, в квартире у нас мышек точно нет, а на даче у нас кирпичный дом, и у нас просто, в принципе, мышки не могут к нам пробраться. Поэтому про мышек не скажу, но, скорее всего, мышки тоже не будут грызть соленое тесто, оно очень соленое, зачем им его грызть? Также и жучки. Жучки в соленом тесте не будут заводиться, потому что там очень много соли, и вряд ли найдутся жучки, которые любят соль. Я не слышала про таких жучков. Может быть, они, конечно, есть, но я таких не слышала. Что касается росписи. Раскрашивать так же, как папье-маше, можно любыми красками. Гуашью, акварелью, акрилом, масляными красками. Я просто предпочитаю работать с акрилом. Хотя в начале, когда я работала с соленым тестом, чаще всего я раскрашивала гуашью. На тот момент я еще не работала с акрилом. Просто гуашь и сверху покрывала лаком аэрозольным. Единственный минус и гуаши, и акварели то, что лак размывает рисунок, и у вас могут появиться потеки. Они появляются в большинстве своем, просто там зависит от того, сильно потечет или не очень. Но потеки будут. Поэтому я, конечно, рекомендую все-таки покрывать, расписывать акрилом. Соленое тесто можно раскрашивать на этапе замешивания теста, то есть добавлять любой краситель. Это могут быть пищевые красители, это могут быть красители для яиц, это может быть гуашь, акварель, акрил, опять-таки любая абсолютно краска вы можете добавлять в тесто. И у вас получится тесто определенного цвета. Не могу сказать, что я люблю лепить из закрашенного теста, просто потому, что мне нравятся более глубокие цвета, а более глубокие цвета можно получить только с помощью переходов. Но если вы лепите какую-то сложную работу, где много выемок, каких-то углублений, то имеет смысл покрасить в нужный цвет заранее тесто, чтобы у вас в дальнейшем не было, если и будут не прокрасы, то они будут не очень заметны. А так я не люблю красить заранее и чаще всего просто окрашиваю уже красками итоговое изделие. Дальше, что касается лепки. Лепка очень схожа с лепкой из папье-маше, будут отдельные мастер-классы. Вы можете написать в комментариях, что бы вы хотели, чтобы я слепила. Первый мастер-класс точно будет по какой-то рыбке. А дальше там напишите, что бы вы хотели увидеть. Может быть, это будут кошечки, может быть,
Ну, не знаю, пишите, поварята. У меня в планах еще, кстати, поварят хотела сделать для кухни. Слоника все обещала очень давно, но слоника, скорее всего, все-таки будет именно из папье-маше. Теперь про сушку. Многие мастера рекомендуют сушить изделия из соленого теста в духовке. Я вам этого делать не рекомендую. Вы знаете, я сушила, иногда у меня получалось, иногда не получалось. Вопрос в том, что вы потратите время на то, чтобы сделать свое изделие, уберете в духовку, выставите там 30 градусов, 40, 60, ну тут без разницы, я выставляла и 30, и 60, и 30, и с приоткрытой дверцей. И очень часто изделие ведет. Оно в каких-то местах вздувается, где-то выгибается, и изделие испорчено. То есть вы старались, работали, а в итоге какая-то фигня на выходе. Ну, конечно, можно ее повесить, эту работу, но вид уже будет испорчен. Поэтому я вам рекомендую сушить свои изделия просто на воздухе. Правило 1 мм в сутки действует как на папье-маше, так и на соленое тесто. Иногда это бывает быстрее, иногда медленнее. Но сейчас лето, самая благоприятная пора для того, чтобы попробовать и папье-маше, и соленое тесто. Если вы не лепили еще, вот сейчас самое оно. Работы будут сохнуть быстро, просто на воздухе. Можете положить на окошко, под солнышко, чтобы солнышко светило, и работы будут сохнуть достаточно быстро. И при вот таком способе сушки с вашим изделием ничего не случится. Да, вы потратите не 3 часа, а там, от 3 до 7 дней, в зависимости от толщины изделия, зато вы будете точно знать, что с вашим изделием ничего не случится. Возможно, у вас возникнут еще какие-то вопросы, которые я не осветила в этом видео. Напишите обязательно их в комментариях. Я все комментарии читаю, по возможности отвечаю. И если что-то вот будет интересно, обязательно озвучу эти моменты в следующем видео, уже где буду лепить. Ну, а пока перейдем к замесу теста. Вперед! Для соленого теста нам понадобится одинаковое количество пшеничной муки и соли. Соль нужно брать мелкого помола. Я обычно беру сорт экстра. И обратите внимание, что соль по объему в 2 раза меньше муки, так как соль плотнее муки в 2 раза. Также нам понадобится кукурузный или картофельный крахмал, клей ПВА, косметическое масло, например, Johnson's Baby, глицерин и вода. Все ингредиенты, кроме соли, муки и воды, являются необязательными и нужны только для улучшения прочности и пластичности теста. Итак, берем чашу, в которой будем замешивать тесто, высыпаем в нее 400 грамм соли и 400 грамм муки, 1 столовую ложку с горкой крахмала и все как следует перемешиваем. Добавляем 1 столовую ложку глицерина и 1 столовую ложку косметического масла. В отдельную емкость наливаем 50 мл густого клея ПВА. И лучше использовать ПВА с пометкой D3, так как он содержит пластификатор, а это даст дополнительную пластичность тесту. Добавляем к ПВА 50 мл воды и как следует размешиваем. Если вы будете использовать жидкий ПВА, то используйте сразу 100 мл клея, не добавляя воды. Теперь нам понадобится 200-210 мл воды. Наливайте воду в несколько заходов, так как мука и соль бывают разными, и воды может понадобиться либо чуть больше, либо чуть меньше. И начинаем замешивать тесто. Я добавила 200 мл воды, но в итоге мне пришлось добавить еще 10 мл. Сначала масса будет липнуть к рукам и будут чувствоваться крупинки соли, но постепенно соль начнет растворяться, а масса будет становиться однородной и совершенно не липнущей к рукам. Вымешивать тесто нужно минут 10, и чем лучше вы вымесите тесто, тем лучше оно получится. Как видите, тесто стало однородным и очень приятным на ощупь. Из него уже можно лепить, но я вам советую убрать его в целлофановый пакет и положить в холодильник на пару часов.
а лучше даже на ночь. Так все ингредиенты окончательно объединятся и работать с тестом будет еще приятнее и проще. Хранить тесто нужно также в целлофановом пакете в холодильнике, и хранится оно достаточно долго, не меньше месяца точно. Единственное, если тесто после длительного хранения станет липнуть к рукам, добавьте немного соли и муки и как следует вымесите. Все, тесто снова готово к работе. Ну что ж, я надеюсь, это видео вам понравилось и вы узнали для себя что-то новое. И если это так, ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал, если вы этого еще не сделали. Обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. И пишите комментарии. Я их все читаю, и мне очень приятно, когда вы присылаете какие-то свои отзывы или фотографии работ. Кстати, фотографии работ я собираю, делаю видеообзоры на ваши работы. Фотографии можно мне прислать и на почтовый ящик, и в Инстаграм. Ну а на этом у меня на сегодня все. С вами была я, Евгения Ващенко, и наш канал Семейный Хендмейд. Всем отличного настроения и до скорой встречи. Пока-пока. Всем пока-пока. Желаю вам удачи, чтобы вы сделали какие же поделки. Курицы, кошки и вообще там все мамины поделки. А колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Вот это. А может вот это? О, посмотри вот это. Может это? А предлагаю вот это посмотреть. Вот это. Всем пока-пока. Жду следующих лайков 1000 и вот таких шкафчиков, чтобы собрались и сделали их много и остальные поделки.